В эфире телеканала «Якутия-24». Главные события уходящего дня. В студии работает Алексей Соколов. Здравствуйте. Госдума приняла в первом чтении проект закона о поправках в Конституцию. Главгосэкспертиза одобрила строительство на Чаендинском месторождении более 90 скважин и 443 километров трубопровода. Юбилей трубки Айхал 60 лет назад. Весь Советский Союз облетела новость о том, что в Якутии найдено коренное месторождение алмазов. За первый месяц действия льготной ипотеки по 2% на Дальнем Востоке оформлено более 1700 кредитов. Переход на электронные трудовые книжки. Как процесс проходит в городах Ленск и Нерюнгри. И итоги первого дня для якутских вольников на турнире Гран-при по вольной борьбе в Красноярске. Государственная Дума приняла в первом чтении проект закона о поправках в Конституцию. Депутаты единогласно поддержали документ. За проголосовали 432 человека. Проект закона не затрагивает фундаментальных основ Конституции России и не предусматривает изменения глав 1, 2 и 9 основного закона. Поправки, предложенные главой государства, затрагивают политическое устройство страны и расширение социальных гарантий граждан. В частности, гарантируется минимальный размер оплаты труда на уровне не ниже прожиточного минимума и индексация социальных пособий. Закрепляется обязанность государства регулярно проводить индексацию пенсий. Прописывается, что система пенсионного обеспечения граждан формируется на основе принципов всеобщности, справедливости и солидарности поколений. Кроме того, закрепляется приоритет российского права над международным и статус Госсовета. Уточняется срок президентских полномочий, расширяются полномочия Госдумы. Возрастает роль Конституционного суда. Тем временем практика назначения на федеральные должности кадров из регионов будет продолжена, сообщил президент страны Владимир Путин. Своих преподавателей посылать в регионы – это хорошо, но надо, чтобы из регионов люди могли ехать на стажировки в крупные университеты. Сейчас ректор Тюменского университета приехал на стажировку в Москву, сказал глава государства в образовательном центре «Сириус» на встрече со студентами ведущих российских университетов, их преподавателей и наставниками. Отмечу, занимавший ранее пост ректора Тюменского госуниверситета Валерий Фальков был назначен на должность министра науки и высшего образования в новом составе правительства. А премьер-министр России Михаил Мишустин продолжает ряд назначений в правительстве и федеральных ведомствах. Максим Топилин назначен на должность руководителя пенсионного фонда. Антон Дроздов, ранее возглавлявший фонд, стал замминистра финансов. Главой Федерального медико-биологического агентства назначена экс-министр здравоохранения Вероника Скворцова. Владимир Уйба, который до этого руководил ФМБА, стал замминистра здравоохранения. В Рио главой Росздравнадзора назначен Дмитрий Пархоменко, статс-секретарем. Заместителем министра финансов назначен Алексей Сазанов. Ирек Файзулин стал первым замминистра строительства и жилищно-коммунального хозяйства. Стратегию развития арктической зоны России до 2035 года разрабатывают в правительстве страны. На данный момент проект документа отправлен на рассмотрение в федеральные органы власти и регионы, входящие в арктическую зону. До 20 марта документ будет окончательно готов к представлению в Совет Безопасности. Стратегия готовилась с широким участием властей арктических регионов, научного сообщества и экспертов. В августе прошлого года был запущен специальный портал, с помощью которого любой гражданин России мог внести предложение в стратегию. От жителей арктических территорий поступило свыше 650 предложений, так что документ готовился с учетом пожеланий населения. Позже в каждом регионе Арктики прошли очные обсуждения документа. На Чаендинском месторождении в Якутии построят более 90 скважин и 443 километра трубопровода. Главгосэкспертиза России рассмотрела проектную документацию и результаты инженерных изысканий об устройстве Чаендинского месторождения. В проектной документации предусмотрено строительство кустов газовых скважин, установки предварительной подготовки газа, а также газосборных сетей, технологических трубопроводов и иных линейных и площадочных объектов. Проектируемые объекты предназначены для сбора и предварительной подготовки продукции добывающих скважин с последующей транспортировкой на установку компримирования природного газа, где газовое сырье проходит дальнейшую обработку.
60 лет назад весь Советский Союз облетела новость о том, что в Якутии найдено коренное месторождение алмазов. Тогда еще не знали, в каких условиях геологам далось это открытие и что само месторождение будут несколько раз переименовывать. Альбина Шарафетдинова углубилась в историю и расскажет, как открывали трубку Айхал. 60 лет назад, 22 января, в нашей стране произошло без малого историческое событие. Группа геологов Амакинской экспедиции открыла новое месторождение алмазов. Первооткрыватели трубки дали ей рабочее название «Январская». Позднее появилось предложение назвать трубку «Россия», но в итоге она получила имя Айхал, что в переводе на русский означает «слава». Однако на тот момент на приеме был сказитель из Сунтарского лоза Сергей Зверев, наш знаменитый. И он, конечно, узнав об этом событии, воскликнул: «Так пусть же будет славен вовеки якутский алмаз». Предположение у геологов, что между рекой Мархой и рекой Сахсалох есть алмазы, появилось давно. В 1955 году первая экспедиция отправилась туда на поиски. Еще несколько попыток найти трубку были предприняты геологами партии позже. В 1959 году группа под руководством Евгения Черного высаживается на берег ручья Мелкоэльменитовой, который впадает в реку Сахсалох. Это октябрь месяц, очень холодно. Они своими руками строят избушку здесь и начинают мыть шлихи. Условий, конечно, никаких нет. И если поутру затухает печка, встать утром невозможно, потому что волосы примерзают к подушке. 1 января. Трубка не открыта. Но, однако, они не сдаются. И пусть, допустим, настроение уже не то, да, и силы уже не те, энтузиазм уже не тот, однако желание огромное, и желание побеждает. За неоценимый труд геологов, буровиков, обогатителей, которые участвовали в открытии и разведке трубки Айхал, отметили наградами и медалями СССР. Например, проходчик Ульянов был удостоен ордена Ленина. Изарову, Черных, Кручику, Меньшикову, Наговицыну и Романчикову были присуждены различные государственные премии. К концу 60-го года запасы алмазов на верхних горизонтах трубки Айхал были подсчитаны и утверждены в Государственной комиссии по запасам. Утвердили решение о строительстве нового предприятия по добыче алмазов на трубке Айхал. Позже и основали поселок, который образовали первые работники трубки. Альбина Шарафетдинова, Дмитрий Храмкин, телеканал «Алмазный край». Горячее питание станет обязательным в российских школах. Его будут получать порядка 7 миллионов учеников. Также в законодательстве появятся такие понятия, как здоровое питание и качество пищевой продукции. Инициатива обязывает образовательные организации размещать на своих сайтах информацию об условиях организации питания детей, в том числе ежедневное меню. Родители смогут информировать детское учреждение, школу, детский сад о том, какие есть ограничения у ребенка, с тем, чтобы избежать возникновения заболеваний, связанных с непереносимостью каких-то продуктов питания. Еще одно поручение о школе, которое высказал Владимир Путин в своем послании, коснулось выплат классным руководителям. Напомню, президент предложил уже в новом учебном году ввести доплаты для классных руководителей в школах в размере не менее 5000 рублей за счет федерального бюджета. О том, как правительственные нововведения отразятся на жизни обычного учителя, в сюжете Саргаланы Неустроевой. 1300 рублей – такова надбавка к зарплате учителя за классное руководство на сегодняшний день по Якутии. Учитывая объем работы, с которым приходится сталкиваться тем, кто взял на себя ответственность за целый класс, это ничтожная сумма. Работаю я учителем 6-й год классного руководителя. Это мой 1-й год классного руководства. И администрация школы сразу доверила старшие классы, 10 А-класс. Вообще детский коллектив – это не однозначный коллектив, и, конечно, руководство детским коллективом совсем может отличаться от руководства взрослым коллективом. Поэтому создание дружной атмосферы и создание правильного вектора направления развития ребенка в открытие, так скажем, определенных областей, где он может стать успешным в будущем, это является главными задачами классного руководства. Учителя признаются, сегодня от классного руководства многие педагоги отказываются. Ведь это не только дополнительная работа с документацией. Здесь и организация мероприятий, отчетность, индивидуальная работа по воспитанию с каждым учеником. Сейчас наш директор действительно на многих совещаниях, в многих инстанциях ставит вопрос о том, что должна появиться должность классного руководителя, чтобы это могли быть освобожденные люди,
или эта доплата шла учителю-предметнику как действительно дополнение, чтобы была уже существенная прибавка. Закон о доплате для классных руководителей в школах вступит в силу уже в сентябре этого года. Сейчас же учителя вынуждены обращаться за помощью в местные муниципалитеты, однако пока просьбы остаются без внимания. И все же есть надежда, что с принятием нового закона на проблему классного руководства перестанут закрывать глаза. Саргалана Неустроева, Джилус Иннокентьев, Якутск. Понижение температуры воздуха до минус 50 днем и минус 53 ночью ожидается в Мирнинском районе завтра, 24 января. Усиливается вероятность возникновения чрезвычайных ситуаций. Жителям Мирнинского района необходимо быть максимально внимательными и соблюдать осторожность, говорится в сообщении районной администрации. На сейчас небольшой блок рекламы. Смотрите далее на телеканале Якутия-24. За первый месяц действия льготной ипотеки под 2% на Дальнем Востоке оформлено более 1700 кредитов. Переход на электронные трудовые книжки. Как процесс проходит в городах Ленск и Нерюнгри. И итоги первого дня для якутских вольников на турнире Гран-при по вольной борьбе в Красноярске. В эфире Якутия-24 мы продолжаем наш выпуск. За первый месяц действия льготной ипотеки по 2% на Дальнем Востоке оформлено более 1700 кредитов. Наибольшим спросом 2% ипотека сейчас пользуется в Приморье, Хабаровском крае, Бурятии, Преамурье и Якутии. Эксперты прогнозируют, что повышенный спрос на квартиры, которых с каждым днем становится все меньше и меньше, ведет к росту цен. На сегодня по этой программе работают 4 крупных банка, а в конце февраля добавится еще 9. Напомню, что по условиям программы получить ссуду на покупку жилья под 2% могут молодые семьи, а также один родитель, который воспитывает несовершеннолетнего ребенка. Раньше, конечно, я обращалась в агентство недвижимости, но после того, как мне говорили сумму платежа ежемесячного, меня это немного отталкивало, потому что я все-таки являюсь матерью-одиночкой, и для меня как бы непосильно в месяц платить более 40 тысяч. Я считаю, что такая программа, хорошо, что все-таки вот Медведев подписал постановление правительства вот на эту дальневосточную ипотеку 2%. Действительно, очень хорошая программа и минимальный платеж. Я считаю, что многие сейчас воспользуются вот этой вот господдержкой. А 400 сельских семей построили жилые дома в Якутии по линии регионального Минсельхоза. В прошлом году на строительство жилья в селах предоставлены социальные выплаты на сумму 509 миллионов рублей. А в этом году сумма поддержки составит 69 миллионов рублей. Кроме того, начиная с этого года предусмотрено предоставление ипотечных кредитов по льготной ставке 2% на строительство и приобретение жилья в сельской местности. Сельская ипотека предоставляется гражданам в возрасте от 21 года до 64 лет включительно на сумму до 5 миллионов рублей. Ленское отделение пенсионного фонда сообщило, что готово к переходу района на электронные трудовые книжки. Отчетности в электронном варианте организации и предприятия предоставляют уже давно. В настоящее время в Ленском районе зарегистрировано свыше 600 организаций, в которых трудятся более 11 тысяч человек. В начале февраля сотрудники пенсионного фонда планируют отправиться в Витим и Пеледуй, где проведут с ними консультационную работу. Сведения о трудовой деятельности, они у нас будут отражаться в индивидуальном лицевом счете. Это, значит, внесены изменения в федеральный закон 27. И та выписка, которую мы получаем с наших СНИЛСов, там уже будет добавлен раздел о приеме, увольнении, перемещении. Бывают случаи, человек теряет бумажные книжки, а так это будет информация уже как бы отражаться на лицевом счете, и она как бы будет сохраняться лучше, да. И потом, значит, сведения о трудовой деятельности, если они переданы в электронном виде, он может получить как бы несколькими способами. Это в пенсионном фонде, это в МФЦ, это у своего работодателя по последнему месту работы, и это через единый портал госуслуг. К работе с новым видом трудовых книжек приступили в Нерюнгри. Сегодня управление пенсионного фонда актуализирует и систематизирует всю информацию и разъясняет новый порядок работодателям. Данные о работниках передаются ежемесячно до 15 числа, следующего за отчетом, и включает в себя информацию о таких кадровых событиях, как прием на работу, перевод работника на другую должность или увольнение.
2020 год нам дается для переходного периода, поэтому мы, начиная с прошлого года, вводим в курс работников кадровых служб организации предприятий. Провели в прошлом году 2 семинара, но желающих много, поэтому еще один такой семинар вот запланировали на начало года. Сегодня, как вы видите, зал полный. Рассказываем про электронные трудовые книжки, к чему это приведет. Болезни Альцгеймера, Паркинсона, Пьера Мари и другие генетические заболевания, поражающие нервную систему, в последнее время получили широкое распространение в Якутии. Их еще называют «тихой эпидемией 21 века». Год назад в регионе открыли центры нейродегенеративных заболеваний. Это единственное учреждение, где сегодня больные, страдающие тяжелыми нервными заболеваниями, не поддающимися лечению, могут пройти комплексное лечение и улучшить качество своей жизни. Подробности в материале Ульяны Шагиной. О своем заболевании спиноцеребелярной атаксии первого типа или болезни Пьера Мари Надежда узнала еще в молодости. Это генетическое заболевание. Радикальной терапии не предусмотрено. И со временем болезнь только прогрессирует. Лет 6 она у меня прогрессирует, болезнь. 2 года, как вот открылся научный центр, меня туда пригласили. И 2 года я там уже наблюдаюсь. И у меня есть... некоторые, конечно, успехи. Шаткая походка, неловкость рук, замедленность движений, в том числе и речи. Пациенты с этим заболеванием зависят не только от дорогостоящих и дефицитных лекарств, но и нуждаются в постоянной реабилитации. На сегодняшний день в Якутии точное количество больных с различными прогрессирующими заболеваниями нервной системы пока неизвестно. Только болезнью Паркинсона у нас болеют около 600 человек. И задача отделения не только выявлять эти болезни, но и улучшить качество жизни этих больных. Цель, конечно же, провести масштабные, крупномасштабные исследования именно по особенностям течения. Не только для того, чтобы для научных целей, а именно для того, чтобы это можно было потом внедрить в практику и оказывать помощь. До открытия центра больные с нейродегенеративными нарушениями вынуждены были получать в основном амбулаторное лечение. Именно поэтому вопрос об открытии центра стоял так остро. Дело в том, что тут еще плюс диагностика для уточнения диагноза. Очень много заболеваний. В прошлом году мы болезнь Альцгеймера выявили у 14 больных. С прошлого года специалисты центра начали ботулинотерапию, современную методику лечения пациентов с неврологическими расстройствами. Открыли лабораторию молекулярной генетики, начал работать кабинет медико-социальной помощи и биоэтики. Чтобы именно социально адаптировать вот таких больных, да. И самое главное, что мы теперь открыли этот стационар на 30 неврологических коек, и они теперь имеют возможность получать это лечение у нас. За год с лишним лечения здесь получили уже более 500 больных. 30 коек не хватает, очереди на месяцы вперед. Решается вопрос о создании ассоциации больных с такими заболеваниями. Этого ждут и сами пациенты, и их родные. Ведь объединение поможет им в первую очередь решать социальные проблемы, в том числе и адаптацию в обществе. Ульяна Шагина, Джулустан Иннокентьев, Якутск. Между тем продолжается работа мобильной медико-социальной бригады в Алданском районе. На этот раз специалисты отправились в поселок Большой Немныр, расположенный в 70 километрах от районного центра. Туда отправилась и Татьяна Вахнина. Медицинская и социальная помощь, в коей нередко нуждаются пожилые граждане, теперь станет более доступной. С наболевшими вопросами пенсионерам нужно обратиться к старости, фельдшеру, соцработнику или активистам. Об этом жителям Большого Немныра рассказали сотрудники районного управления соцзащиты. У кого-то там что-то с ногами, там, допустим, с дыханием. Все равно это же надо, как он называется, соберу всех людей и отвезем их. Поселок Большой Немныр располагается в 70 километрах от Алдана по федеральной дороге Лена. Сегодня в Немныре проживают 120 человек, 20 из которых дети. Подавляющую часть населения составляют люди преклонного возраста. За медицинской помощью немнырцы обращаются в фельдшерско-акушерский пункт. При необходимости выехать в райцентр получается не у всех. Хорошо, что у нас автобус ходит, но автобус рейсовые, значит, люди не всегда успевают сделать. Потому что вот именно если приедет, как сказали, это мобильная бригада, да, то есть вот это вот людей заберут, привезут, и уже врачи будут только нами заниматься. В Большой Немныр межведомственная мобильная бригада прибыла впервые. Новыми видами оказываемой поддержки жители поселка заинтересовались. Вопросов было много. Большинство касалось транспортировки в медицинские учреждения райцентра. Он уже согласован график с Алданской центральной районной больницей, то есть согласно которого мы будем
помогать гражданам транспортировать в районный центр для прохождения диспансеризации. По завершении встречи с населением социальные работники посетили одиноких и одиноко проживающих немнырцев. Людмила Попова не смогла прийти в клуб навстречу. В последнее время очень болят ноги. Проконсультироваться со специалистами городской поликлиники ей необходимо. Доставку жителей Большого Немныра в Алдан сотрудники мобильной бригады планируют организовать в феврале. Хорошо, конечно. Очень хорошо. Нет, к зубному надо, а больше пока-то никуда. В Алданском районе межведомственная мобильная бригада начала работу осенью 2019-го. Она была сформирована в рамках национального проекта «Демография» и республиканского проекта «Активное долголетие». Мобильные бригады действуют в 14 районах Якутии. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Александр Лукин. Алданский район, поселок Большой Немныр. Якутянин Риан Тютрин вышел в полуфинал Ерыгинского турнира по вольной борьбе в Красноярске. Первым якутский борец одолел монгольского спортсмена со счетом 8-6. Затем Риан выиграл у казахского вольника Акбара Курбанова. В полуфинале наш спортсмен встретится с представителем Дагестана Ахметом Идрисовым. Тютрин выступает в весовой категории до 57 килограммов. Также на турнире выступили якутские борцы Петр Павлов в весе до 61 килограмма и Егор Потапов, которые уступили своим соперникам в первый день соревнований. Напомню, что всего в составе российской сборной 96 борцов, в том числе 11 якутян. Сильнейшие теннисисты со всего федерального округа собрались в Якутске. Стартовал чемпионат Дальнего Востока по настольному теннису. В соревнованиях участвуют сборные из 8 регионов страны. Сегодня прошли командные первенства. За состязаниями наблюдала Саргалана Федорова. Посмотреть на баталии лучших мастеров настольного тенниса можно во Дворце спорта 50 лет Победы. Более 80 спортсменов борются за места в региональной сборной, которая отправится дальше на чемпионат России. У абсолютной чемпионки Дальнего Востока Анастасии Фоминой нападающий стиль игры. Без подрезок и подставок. Упор делает на вращение. Ее команда одержала победу, опередив якутских теннисисток. Тренировались 2 раза в день, отрабатывали разные комбинации. Не сказала бы, что было совсем легко, все равно переживали, волновались, но справились с волнением и все-таки победили. 3-е место досталось спортсменкам из Хабаровска. Среди мужчин традиционно лидируют участники из Приморского края. С ними якутянами предстоит главное соперничество. У них рейтинги на голову даже больше, чем у наших. Но, может быть, этому нужно учиться, как делает Бутулев Михаил Юрьевич во всех регионах. По крайней мере, что появились сильные игроки, как это уже принято уже в западной части нашей страны. Якутия принимает чемпионат уже в 3-й раз. Для участия в столицу приехали команды из Хабаровского, Приморского краев, Магаданской области, Бурятии и еще 3 регионов Дальнего Востока. С завтрашнего дня спортсменам предстоит состязаться в одиночном и парном разрядах. Я очень хочу выиграть на этих соревнованиях. Так что ожидаю от себя только победы, только 1-е место. Все соперники очень сильные, нельзя расслабляться. Ко всем нужно готовиться и никого нельзя недооценивать. Только упорный труд и очень много работы позади прошло, и вроде как все получается. Путевки на чемпионат России завоюют победители в командном первенстве, а также финалисты в одиночном разряде. Захватывающие финальные поединки пройдут 25 января. Ну а кто станет первой ракеткой Дальнего Востока, узнаем в это воскресенье. Саргалана Федорова, Павел Пахомов, Якутск. Далее эфир нашего телеканала продолжит дайджест событий Ленского района. Я передаю слово моей коллеге Ане Кожевниковой.